Вкусного всем! Баклажаны с курицей, как и подобные им вариации, имеют большую популярность в Японии. Прежде всего за счет сочетания майонеза и мясо, соевой пасты. У нас смесь майонеза и мясо называют японским майонезом, хотя иногда добавляют еще васаби, которая, к слову, в Японии в майонез добавляется крайне редко. А сочетание нежной курицы с пряным баклажаном в таком соусе раскроет настоящий вкус японской кухни. Попробуйте, кроме мисо пасты, все остальное можно найти всегда и везде. Да и анау давно уже не редкость во многих супермаркетах или восточных магазинчиках. Перечень ингредиентов в конце видео и в описании к нему. Баклажаны, пару штук, выбирайте среднего размера, вытянутые, не раздутые. Тогда убережете себя от большого количества сухих косточек и грубой мякоти. Нарезка может быть и кольцами, полукольцами, а в идеале брусками. Так, чтобы на каждом было немного шкурки. В подсоленную воду на 1 литр воды около столовой ложки соли погружаем баклажаны и дадим им выделить горьковатый сок. Сделать вкус нежнее. Отставим в сторонку, пока готовим остальное. Второй главный ингредиент – курица, около полукилограмма. Я беру бедрышки без косточки, нарезаем кусочками, соизмеримыми с размером баклажан. Для баклажана лучше все-таки курица, она жарится быстрее, а вот какую часть ее взять, грудку или ножки, это на ваше усмотрение. Приготовим маринад, саке или шаосинское рисовое кулинарное вино, это в идеале, или белое полусухое вино 2,5 столовых ложки. Саке или шаосинское вино, конечно, предпочтительней для создания аутентичного вкуса. Но в данном случае насыщенный обволакивающий соус будет все равно доминировать. Поэтому можно и полусухое. Соевый соус столько же. Соль не добавляем. Вообще, кроме вымачивания баклажанов, нигде в этом блюде. Но добавляем сахар. Пару чайных ложек. И кусочек имбиря сантиметра 3, которые очистим от шкурки и натрем на терке. Массу перемешаем, чтобы соки смешались и сахар растворился. Затем зальем маринадом мясо и тщательно перемешаем. Важно, чтобы каждый кусочек им покрылся. 10-15 минут необходимо дать промариноваться мясу пока оно маринуется, приготовим соус. Основной майонез, самый обычный, 5 столовых ложек. В Японии майонез обычный не менее популярен, чем смесь с мясо пастой, которую они, конечно, не называют японским. Отличие японского обычного майонеза от нашего, скорее в том, что, как правило, его делают лишь из желтков. И кислота традиционно рисовый уксус. Добавим мирин, это сладость и кислинка в соус, 4 столовых ложки. И сделаем соус майонез совсем уж японский. Добавим соевую пасту мисо. В идеале светлую, но у меня темная. 2-2,5 столовых ложки. Темная и светлая мисо пасты отличаются кроме цвета вкусом. Темная более насыщенная, но та и та сделаны из ферментированной сои. И чуть подсолим соевым соусом столовую ложку. Перемешаем и отставим в сторонку. Срок маринования мяса прошел, необходимо запанировать кусочки в крахмале. Кукурузный, рисовый или картофельный не имеет значения. Делать это лучше палочками, они прямо как специально созданы для этого. Пальцы чистые и ничего не налипает. Удобно стряхивать лишний крахмал. Панировка несет две функции. Сохранит вкус промаринованного мяса и создаст корочку, которая впитает затем в соус. Жарим в воке или сковороде. Прогрев масло. Лучше кунжутное или арахисовое, но можно любое растительное. Распределим масло по стенкам вока, ложкой, лопаткой, щеточкой, чем вам удобнее или что есть. Затем выложим кусочки панированного мяса. Чтобы каждый касался плоскости вока. Поджарим с каждой стороны до корочки. Огонь средний я немного переборщил с огнем, совсем немного, только некоторые поджарились до коричневой корочки. Желательно все-таки жарить до золотистой. Затем высыпаем баклажаны, предварительно слив с них воду и если необходимо отжав. Огонь уменьшаем до малого и тушим все вместе минут 5-7 под крышкой. Разок перемешаем за это время последний этап добавляем соус из майонеза перемешаем, прогреем, кипятить не надо и выключаем огонь. И можно подавать как закуску или с гарниром сочетание майонеза с мясом и баклажаном придают интересный вкус, который поверьте вы до этого не ощущали, если не пробовали подобное. они как будто дополняют друг друга и создают идеальную японскую композицию. А нежная сладковатая курочка тут просто создает, так сказать, вишенку на торте. Это прекрасное японское блюдо хорошо подойдет и для знакомства с японской кухней, и для тех, кто в нее уже влюбился. Приятного аппетита! и Итадакимас! А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!